Анастасии Егоровой. Случайная встреча. Я начинаю ненавидеть город. Точнее, те его места, что связаны с тобой. Уже отколот Васильевский от сердца. И вода, которая должна стирать все взгляды, следы и отражения, хранит два наших силуэта. В колоннаде две лишних тени вляпались в гранит. Их дождь бессилен смыть и снег засыпать. И я гляжу на них, окаменев. Воспоминания всегда любви по скриптум отписывают пустоту. На дне должно быть их лежит такая нежность к тебе, что сердце помнит, мстит и бьется равнодушнее.